Ну, вот такая переписка у меня с Сергеем состоялась, длительная. Вот. Но суть вопроса вот в чем. Есть храповик. Вот такая вот деталюшка у нас машиностроения. Вот. Есть храповик. Но храповик нужно сделать не такой, а более сложной конструкции. Дело в том, что по дорожке храповика будет перемещаться цилиндр. И вот он нам прислал файлик, показал, что вот углубление цилиндр двигается по дорожке. И профиль дорожки непростой, то есть не является простой криволинейной поверхностью. Вот. Ну давайте помогать товарищу решать этот вопрос. Верстак скетчер. XY. Вот такой эскиз. Две дуги и перемычки. Закрываем, переходим в парт, нажимаем и выдавить. Ставим 50, симметрично. Здесь нажимаем, смотрим, где у нас идет по Z все. Окей. Вот получили вот такую заготовочку. Опять переходим в скетчер. X, Y, Z. Здесь ставим 60. Вернее, извиняюсь, здесь ставим 55. Окей. И рисуем скетч. Вот такой скетч. Нарисовали. Закрываем. Делаем как есть. Переходим в парт. И опять выдавливаем на 55. Здесь по X сюда создать твердость. Все. Окей. Вот такую штуку получили сюда. Копируем. Окей. Вставить. Нажимаем сюда. Положение и перемещаем на угол 60 градусов. Вот такое перемещение сделали. Опять нажимаем сюда и делаем еще 8 копий. Теперь делаем следующее. Нажимаем на копию, которую сделали, перемещаем ее на угол 6 градусов. Вот она переместилась. И поднимаем вверх на 6, на 60, на 6. Вот так вот. И так все остальные перемещаем каждую относительно другой на 6 градусов и поднимаем на 6 миллиметров вверх. Ну вот что у нас получилось в конечном итоге. Вот набор. Для чего это все сделал? А для того, чтобы посмотреть, какой формы у нас будет площадка, по которой будет двигаться цилиндр. Ну что делаем? Теперь мы берем все их обозначаем и объединяем. Так, и теперь из основы высчитываем. Вот, вот получилась вот такая площадка, видите? Вот. Здесь получился скосик. Вот, видите, скос здесь. Вот такая форма. Теперь надо эту форму сделать, облагородить. Переходим в верстак кривых поверхностей. Нажимаем здесь точку. Нажимаем здесь точку. И на линию. Дальше. Нажимаем здесь точку. Нажимаем здесь точку. Нажимаем на линию.
Дальше, чтобы не мешало, сейчас мы здесь спрячем. Дальше нажимаем здесь и здесь, и нажимаем на Display. Нажимаем здесь и здесь, нажимаем на Display. Возвращаем. И теперь наша задача эти бисплайны правильно вот здесь вот их разместить рядышком вот с этими впадинами. С одной стороны и с другой стороны. Ну, что для этого делается? Вот. Давайте мы сейчас вид сверху поставим. Вот. Нажимаем на него. Клавиатура английская, букву I. Букву I. Вот так отводим. Вот. И подгоняем бисплайн от с одной и другой стороны вот по краешкам этих впадин. Сейчас все сделаю и покажу. Ну, вот у нас один бисплайн получился вот такой вот. И с другой стороны бисплайн. Вот. Ну, а теперь мы что делаем? Кьюк этого опять сейчас прячем, чтобы не мешал. Значит, нажимаем на одну, на вторую, на третью, на четвертую и на золотую поверхность. Вот получилась золотая поверхность. Это мы все прячем, чтобы не мешало. Дальше переходим в парт. Нажимаем на эту золотую поверхность. Выдавить. Здесь ставим 50. Создать твердое тело. И здесь откроем вдоль. Вот здесь. По Z. Нормально. Окей. Вот такая штука получилась. Возвращаем Qt. Вот. И из Qt этого высчитываем то, что у нас получилось. Вот такая поверхность получилась. Вот, в принципе, поверхность получилась. Давайте работаем дальше. Что дальше? А дальше мы опять переходим кривые поверхности. Нажимаем вот на этот элемент. Нажимаем на этот элемент. Нажимаем вот на этот элемент. Вот. И на значок «Создать поверхность». Вот. Переходим в парт. И все эти поверхности объединяем. Нажимаем вот на этот значок. Вот получилось. Теперь мы делаем копировать. Давайте мы сейчас нажмем сюда. Деталь. Создать простую копию. Раз. И так делаем еще 5 штук. Всего у нас получилось 6. Значит, берем, нажимаем сюда. Данное положение. Перемещаем на 60 градусов. На следующий нажимаем 120. На следующую 100. 180. На следующую минус 60. И на следующую минус 120. Вот что у нас получилось. Ну и теперь нажимаем на все на их и объединяем. Вот что получилось. А дальше мы открываем окей, эту трубу и даем ей следующие размеры. Ну, трубу размер сделал 100 на 65 и на 105. Вот. Значит, что делаем?
Нажимаю на трубу, нажимаю на наше объединение, деталь, разделить на любимую красненькую. Вот. Все. Мы получили, в принципе, то, что хотели. Я понимаю, что здесь вот поверхность, она не идеальная. Ну, но у меня 4 варианта решения этой задачи. Я еще опубликую один вариантик, более точный. Но для того, чтобы, как говорится, понять, какая форма этой поверхности получается, она действительно получается такой формы, это видео будет полезным. Ну и как варианты тоже, да. Вот, с помощью кривых поверхностей, без сплайнов, сделать поверхность таким образом. Ну все, спасибо за вопрос, спасибо за внимание, всем здоровья и до встречи!